Прям отдувается. Так. Ну, телефон законная такая-то. Кого? Куда чуть? И все равно грызу палочки. Все, хватит на сегодня. Ты тогда хорошо ли? Давай еще там это... Мам, погоди. Давай это еще... Ну, короче, после следующего... Там... Ножки ты мне даешь телефон прикрутки. Мам, а остановка следующая во сколько? Мам, Какая? ну следующая. Большая? Что, большая будет? Тебе большую остановку? Не, маленькую. А что ты маленькая? Выходи будешь на минуту. Да нет, просто. Сейчас цена будет 18:08. 7:28? 18:08. 17:08? Угу. Немного осталось, правда. Просто после А там следующего... 2 минутки всего будет. 2 минутки. Да, потом следующая вихревка 24 минуты. Знаешь, вот скучно вот такие просто. Возьми тетрадку по математике, вот видите. Ой. Тоже скучно. Итак, идем сейчас. Идем. Не получится. Знаешь, я это... Шел. То, что мы в квартире обычно живем и ездим на поезде редко. Ездит во все два такие места, вот, и прохожу мимо. Мам? Да. Я не хочу чай. Сок я попью.
больше нету. В коробке. Выкидывай коробку. Мама, мам, а вот эта щелка тут должна быть? Какая?